Здравствуйте, дорогие зрители и подписчики моего канала. Доброго времени суток. Те, кто не подписан, подписывайтесь. Те, кто подписан, пишите комментарии, пишите вопросы, на которые хотели бы узнать ответы. Вашему вниманию представляется расклад на тему «Стучит, гремит, на пороге стоит». Рассматривать будем в 3 вариантах. Итак, первый вариант, второй вариант, третий вариант. Выбирайте свой вариант. Те, кто выбрал, продолжаем. Те, кто не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте и продолжайте смотреть. Итак, первый вариант. Гремит. Гремит — это будущее где-то, давайте возьмем полгода. Итак, однерочки. Через полгода вы будете ощущать себя императрицей, самодостаточной женщиной. Возможно, кто-то выйдет замуж или будет находиться в браке. Это для тех, кто еще не женат, еще не замужем. В общем, вы сможете позволить себе, в принципе, все, что захотите. Будете ощущать себя на подъеме, как в материальном плане, так и в духовном. Будете находиться в таком состоянии умиротворенности, давайте скажем так. То, что в жизни будет все получаться, вы будете в определенном статусе. Для одиноких, в принципе, то же самое. Давайте рассмотрим еще поподробнее. Итак, что же у нас гремит? Гремит. В вашу сторону через полгода, от полугода и дальше, давайте скажем так, в вашем пространстве появляется мужчина, король мечей. Король мечей это мужчина воздушного знака зодиака, водолея, близнецы, весы. Также его характеристики, давайте я вам его опишу. Скорее всего, брюнет, с голубыми глазами, светлый цвет глаз, очень рассудительный, очень мудрый, очень продуманный, очень грамотный. По уровню осознанности король мечей. То есть это не паш, это не рыцарь. То есть это мужчина достаточно хорошего уровня, как материального, так и физического и эмоционального. Очень активный, возможно, моментами игривый. Итак, что хотят сказать вам карты? Что гремит? Через полгода, от полгода и дальше в вашей жизни появляется мужчина, который возведет вас в этот статус, для одиноких, возведет вас в статус императрицы. Давайте скажем так, он будет воспринимать вас и видеть как императрицу, как женщину очень красивую, очень сексуальную, очень мудрую, очень самодостаточную. То есть статус императрицы — это прям очень, очень хороший, одна из лучших карт в этой колоде. Он захочет, этот мужчина, вам помочь. Он будет видеть вас императрицей, но будет понимать то, что у вас есть какие-то трудности, какая-то опустошенность, связанная, возможно, с какими-то ситуациями, которые вас привели. Это могут быть как финансовые ситуации, как внутренняя составляющая, духовная, эмоциональная и так далее. С его стороны будет щедрость, с его стороны будут подарки, с его стороны будет помощь. То есть он будет готов помочь вам во всех этих моментах. Опять же, давайте скажем так, он будет делать это грамотно, он будет делать это мудро, продуманно. То есть он будет стараться вам давать именно то, в чем вы нуждаетесь. Это от полугода и дальше. Это мы сейчас рассматривали одиночек. Для тех, кто в отношениях. Те, кто в отношениях, ваш мужчина будет поддерживать вас, будет, опять же, повторюсь, будет щедрым по отношению к вам, будет дарить подарки, будет
в общем, всячески пытаться вот эту пустоту, да, в каком-то моменте восполнить вам. Потому что он видит вас императрицей. Давайте рассмотрим, что же стучит. Стучит это от 3 месяцев до полугода. От 3 месяцев до полугода вы будете ощущать себя даже в двух энергиях. Будете ощущать себя королевой Пентаклей и королевой мечей. То есть королева Пентаклей — это самодостаточная женщина, у которой все разложено по полочкам. В дополнение к вам еще идет такая энергетика, которая холодный расчет, холодный ум, холодный расчет, очень интеллектуально развитая женщина. То есть вы не только умеете реализовать себя в материальном плане и знаете, какие финансы и когда вам, каким путем заработать, а также очень красивая, мудрая. Опять же, я говорю, вы можете быть либо земного знака зодиака, либо воздушного. Но судя по тому, что эти энергии у вас будут находиться от 3 месяцев до 6, это очень положительные энергии. И опять же, вы будете рассматривать все свои ситуации, все свои моменты с точки зрения, вы придете к каким-то решительным действиям. Вы все обдумаете со всей прагматичностью, со всей педантичностью, со всей рассудительностью. Вы все обдумаете, взвесите все свои возможности по 4 пентаклей, да? И примите какое-либо решение в волнующей вас ситуации. С помощью вот этих действий решительных вы придете именно к силе. То есть вы ощутите силу, которая, так, давайте скажем, такая внутренняя женская сила, которая именно дает очень хороший энергетический потенциал на дальнейшую реализацию, давайте так скажу. То есть вы будете ощущать то, что вам все по плечу, у вас все получается, у вас все налаживается, какие бы препятствия на вашем пути не стояли, вы их преодолеете. Давайте уточню, что стучит еще на колоде Гаэти. Что же еще стучит? От 3 месяцев до 6. Что стучит? Что же еще стучит? В вашем пространстве в это время будет зарождаться какой-то... Будете стоять перед каким-то выбором, опять же говорю, в какой-то ситуации, связанной с финансами, либо в вашем пространстве есть мужчина, с которым связана эта ситуация, очень медлительная, очень прагматичная и очень сомнительный, давайте скажу так, который вводит вас в заблуждение, сомнения, какие-то непонятные неясности, либо не раскрывает всю информацию, которая вам необходима для того, чтобы вы смогли реализовать свои планы. Но опять же говорю, по карте сила вы их реализуете. Все, что намечено, да, вы получите какое-то известие, у вас будет энергетический заряд, давайте скажем так, на реализацию своей ситуации, моментов. То есть все планы, которые вы задумали, опять же, с точки зрения королевы Пентаклей и королевы мечей, с рассудительно, с холодным рассудком, с умом, с прагматичностью, с педантичностью и прямо с таким подходом вы все просчитаете, все продумаете, все рассчитаете и реализуете все свои моменты, к которым вы стремитесь. Опять же хочу сказать то, что это будет не быстрый процесс, это будет медленный процесс. Итак, смотрим, что на пороге стоит. Это от сегодняшнего дня и до 3 месяцев. Итак, на пороге стоит первый вариант. Семья по судьбе, выбор. На дороге стоит семья. На пороге стоит семья, то есть есть какие-то семейные моменты, связанные они с каким-то выбором. То есть вы выбираете, вы решаете ситуацию, семейные проблемы, давайте, скажем так. У вас очень много сомнений, неясностей, страхов,
на данный момент, да, вы за что-то очень сильно переживаете, опять же говорю, в семейном плане, да, вы стоите перед каким-то выбором, возможно, вас обстоятельства поставили перед выбором. Но опять же, давайте рассмотрим тот вариант, то что вы сейчас находитесь в сомнениях, вы сейчас находитесь в неясности, вы сейчас находитесь в нехватке информации, вы сейчас думаете о том, какой выбор мне сделать правильным, по какому пути пойти, да, чтобы это не отразилось никаким образом на семье. У вас есть страхи, переживания, эмоциональные состояния, связанные со стрессом и тому подобное. Но опять же, однерочки, мы с вами рассмотрели, да, это то, что от сегодняшнего момента до 3 месяцев. Давайте даже еще раз уточним с помощью колоды Гаэтия, что же на пороге стоит у однерочек. Какая-то борьба, это связано с какими-то эмоциями, с чувствами, это связано с каким-то мужчиной. То есть вы стоите перед выбором. Перед выбором, который связан именно с семьей и с каким-то мужчиной. Вы боретесь либо с обстоятельствами, либо с препятствиями, либо с самой собой, да, либо с выбором. У вас очень много страхов, очень много сомнений, очень много неясностей, очень много непонятностей и очень мало информации. В таком состоянии вы находитесь сейчас. Если смотрят те девушки, которые находятся в отношениях с данным мужчиной, вы в любом случае сделаете правильный выбор. Через борьбу, через какие-то эмоциональные разочарования, вам моментами будет казаться, то, что все ничего не получается, то, что вы находитесь в безвыходной ситуации, но на самом деле к вам придет ясность. Но ясность придет от 3 месяцев до 6. Мы рассматриваем с вами, что стучит. Напомню. Холодный расчет, холодный рассудок, продуманные действия, холодной энергии, да, вы поймете то, что как бы либо с этим надо заканчивать, либо как бы давать человеку второй шанс, да. Но еще раз хочу повторить тот момент, то, что этот человек осознает все моменты, в какие эти неясные состояния, вот эти вот чувственные моменты, эмоциональные, негативные, они связаны с этим человеком. Вот эти страхи и так далее. И вы стоите перед выбором и не знаете, какой выбор выбрать, по какому пути пойти. Но вы пойдете по правильному пути, опять же говорю, от 3 до 6 месяцев вы находитесь в очень хороших энергиях, вы мобилизуете свои силы, да, мобилизируете, и с помощью решительных действий, хоть и будут какие-либо неясности, какие-то не до конца проясненные моменты, медленно, наверное, вы по силе, по карте сила справитесь с обстоятельствами, которые встали у вас на пути. После преодоления всех этих обстоятельств от 6 месяцев и дальше вы будете ощущать себя императрицей, и в вашем пространстве, если вы закончите эти отношения от сегодняшнего момента до 3 месяцев, тогда в вашем пространстве через полгода появится этот мужчина уже обновленный, будет очень щедро вам помогать, очень ухаживать, проявлять, то есть через вот эту потерю, через вот это расставание, через вот эту боль мужчина придет к тому, то, что он у него пройдет переоценка ценностей, и он придет к тому пониманию, то, что ему необходимо. В общем, начнет вас ценить. Давайте посмотрим совет, как вам вести себя в данной ситуации. В данной ситуации вам необходимо вести себя с оптимистической точки зрения. Вам необходимо заставлять себя и принуждать, давать, и это вам по судьбе, вам совет, вам необходимо заставить себя
снять с себя вот эти оковы, которые вас связывают, перестать находиться в состоянии жертвы, преодолеть вот это препятствие. На данный момент, вам говорю, может казаться то, что все уже ничего хорошего не будет, очень много переживаний, опять же повторюсь, но по всем этим картам в течение от полугода и дальше, давайте скажем так, вы выходите в очень хорошее состояние в плане состояния души, состояния материальное и так далее. И в вашем пространстве будет мужчина, возможно, тот же самый, возможно, новый появится, который будет приносить вам блага и поймет то, что вам нужно, и будет рассматривать вас как императрицу, как главную женщину в его жизни. Так, однерочки, благодарю за то, что смотрели. Пишите комментарии. Очень рад их буду читать. Однерочки, мой вам совет. Вообще ни в коем случае не унывать. Все, что не делается, всегда делается к лучшему. Вы должны это знать. Собираем волю в кулак. Включаем холодный расчет, холодный рассудок. Отключаем эмоции, да? Отключаем все страхи, убираем все страхи. И с уверенно приподнятым подбородком, головой двигаемся вперед к своим желаниям и мечтам. Так, второй вариант. Что же стучит? Второй вариант двоечки. Вы у меня заняты очень сильно работой и реализацией. От 6 месяцев и дальше вы будете заниматься работой. Причем работа вам будет нравиться, и эта работа будет приносить дивиденды. Для тех, кто в поисках работы, через полгода она точно будет, и будет достаточно вас устраивающая, давайте так скажем. Для тех, кто на данный момент работает, работы меньше не станет, давайте так скажу. Но, судя по этим картам, по справедливости, дивиденды будут расти. Дивиденды будут расти. Опять же, от 6 месяцев и дальше вы будете проходить период какого-то обдумывания, набираться какого-то опыта и какой-то мудрости. Вы должны знать лишь то, что от 6 месяцев и дальше вам нужно будет очень много работать. И так будет по справедливости, и воздастся вам по справедливости, и придет ровно столько ресурсов, насколько вы работаете. Но тут именно почему-то говорят про работу. Но еще говорят о том, что после вот этой мудрости, вот этого отшельничества, да, вот этого, возможно, образа жизни, работа, дом, работа и так далее, без всяких других моментов, вот это вот одиночество, да, опять же говорю, оно дано для того, чтобы набраться мудрости, и произошла переоценка ценностей и тому подобное. В вашей жизни появятся те, у кого нет мужчины, рыцарь кубков, то есть это чувственный мужчина, который будет привносить, наполнять ваш кубок, давайте так скажем, эмоциональный, чувственный, то есть будут определенные проявления. Так, давайте посмотрим, что гремит двоечки от 3 до 6 месяцев, что гремит. Гремит какой-то император. От 3 до 6 месяцев вы будете отстаивать свои позиции. Опять же, тут говорится больше в плане работы. Будете отстаивать свои позиции, они будут связаны то ли с начальником вашим, то ли с кем-то подобным, в общем, с человеком, который может влиять на вас, давайте так скажем. Вы получите какую-то хорошую новость и какую-то не очень хорошую новость, но в любом случае вы придете к победе, к реализации задуманного, то, что вы задумали. В ситуации, в которой вы находитесь, вы отстоите все свои интересы, вы реализуете свои планы. Если не все, то они начнут реализовываться, вы придете к тому результату, который вас очень сильно порадует. И вы прям очень будете довольны тем, к чему вы пришли, давайте так скажем. Давайте уточним еще на картах Гаэтия, что гремит от 3 до 6 месяцев.
После какого-то обдумывания, после после выхода из каких-то иллюзий, после переоценки ценностей, после преодоления каких-то эмоциональных. Вот, все, теперь я понял. После ухода от чего-то старого, то ли от модели поведения, то ли от места работы, то ли переход на другую работу, то ли от отношений, вы уходите именно. Ну, понятно то, что будет эмоциональная просадочка, да, небольшая, то, что как бы будет обидно, что там не оценили, там по головке не погладили. Но вы выходите, опять же говорю, не бойтесь этого делать. Либо на вашей работе, после того, когда вы заявите, что вы уходите, да, в другую, вас постараются вернуть, да, и дадут вам какие-либо перспективы для развития дальше, для роста. Либо после ухода вашего вы найдете ту работу, которая будет вас больше устраивать, и вы будете очень рады тому результату, к которому придете. Но опять же говорю, после грамотного обдумывания, после того, когда вы отстоите свои интересы, то есть это вас ждет, вы к этому придете. Так что если будут какие-то негативные ситуации, связанные с работой, да, какое-то недопонимание и тому подобное, вообще не переживайте и не бойтесь. Двигайтесь вперед, вы придете к успеху. Да, какое-то время придется побыть в отшельнике, какое-то время придется что-то обдумать, что-то рассмотреть, какие-либо варианты, прийти к какой-то мудрости, что-то переоценить. Но вы приходите именно к победе, к завершению в лучшую сторону любых начинаний. Итак, что же на пороге стоит? Это от сегодня и дальше. На пороге стоит семейное счастье. На пороге стоит какой-то мужчина жезлов. Король жезлов, какой-то мужчина огня, огненного знака зодиака, скорее всего, Овен, Лев, Стрелец. Также он может олицетворять начальника, но так как мы видим слева карту десятка кубков, то есть это какое-то семейное счастье на пороге стоит. Те, кто одинокий, встретите мужчину, который будет наполнять ваши кубки, будете строить семью, да. От сегодня до 3 месяцев в вашем пространстве появится мужчина. В вашу жизнь будут приходить какие-то плоды ваших действий и решений предыдущих. То есть будете собирать плоды, какая-то щедрость, какие-то подарки, какой-то успех. Опять же, в вашу жизнь вместе с этими подарками, вместе с этим мужчиной, вместе с этим собиранием плодов и приходят страхи. Страхи приходят, наверное, потому, что, скорее всего, судя по этим картам, все не может быть так хорошо, да, как мы чаще всего думаем. А надо не думать, а принимать и вообще ничего не бояться. Потому что страх – это всегда препятствие перед чем-то лучшим. Как правило, мы боимся того, что не понимаем или нам неизвестно. Мы боимся шагнуть в новое, выйти из зоны комфорта и так далее. Но судя по этим картам, у вас все получится, вам не нужно ничего бояться. Вы боитесь какой-то финансовой опустошенности, то, что у вас не получится. Вы боитесь разрушения, либо разрушить с этим мужчином семейные отношения и так далее, и чувствовать себя нестабильно, да. То, что а как там будет с финансами, а как там будет с работой, а как там будет со всем остальным. Но карты говорят о том, то, что после отсечения всего ненужного, после того, когда ваше пространство почистится, оно будет чиститься в момент от сегодня и ближайшие 3 месяца. У вас начнется очень быстрое развитие событий, очень быстрое движение вперед, прям очень резкие перемены в лучшую сторону. И говорю, опять же, вы придете к тому результату, который вас устроит, и который после того, когда вы переживете эту ситуацию и вы примете правильное решение, да, понятно, поначалу будет страшно, поначалу будет непонятно, поначалу будет эмоционально тяжело, но вы выходите в возможности свои. Я спросил совет карт,
И карты говорят о том, ну, руны, то, что у вас есть интуитивное мышление, ваш внутренний голос вам говорит правильно. В вашу жизнь войдет определенный поток событий, который выведет вас, опять же говорю, через отсечение всего ненужного, возможно, чистки круга людей, возможно, ухода с одной работы на другую, возможно, ухода от одного мужчины в другой путь, да, ухода к чему-то новому. Это после, говорю, преодоления всего этого карты советуют то, что ни в коем случае не опускать руки, ни в коем случае не чувствовать себя беззащитно, не входить в роль жертвы, а опять же, судя по этим картам, у вас все получится. Это все, что делается, все к лучшему. По этим картам точно, потому что карта Солнца говорит о том, что любые начинания, которые вы начнете, любое дело, в котором вы начнете вкладывать свою энергию, оно приведет к победе. А также в вашу жизнь придет в итоге богатство, изобилие, материальное благополучие. В вашу жизнь придет очень много возможностей после того, когда пройдет вот эта вот чистка пространства. Поэтому ни в коем случае не опускать руки, двигаться вперед и не сдаваться. Двоечки благодарю. Подписывайтесь, пишите комментарии. Очень рад. Пишите свои вопросы, на какие хотите, чтобы я сделал расклады. Очень рад буду вам помочь. Чаще всего все страхи и препятствия, да, на нашем пути, они надуманные. Чаще всего мы сами себя загоняем именно в это состояние неуверенности и так далее. Не кто-то, не обстоятельства, а мы сами. Итак, троечки. Давайте посмотрим, что же стучит. А стучит, опять же напомню, троечки это от 6 месяцев и дальше стучится какой-то рыцарь пентаклей. Возможно, молодой человек, еще и рыцарь мечей, даже, возможно, 2 ухажера стучит, и рыцарь жезлов. Блин, у вас прям троечки очень много ухажеров, давайте скажу так. Но почему-то вы себя будете ощущать немножечко одиноко. Возможно, вы устали от такого количества ухажеров, ну, в будущем устанете от такого количества ухажеров, то, что как бы они все рыцари, да, хочется, к примеру, вот вы будете ощущать себя в энергиях императрицы, а это, как мы понимаем, намного выше, чем рыцарь, императрица, то есть это женщина красивая, женщина достойная, женщина определенного статуса, женщина мудрая, женщина мечта, давайте скажем так, а вам будет все попадаться рыцари, какие-то личности, которые не подходят вам по статусности, причем опять же говорю то, что даже если они внешне будут выглядеть взрослыми, а внутри или по своему статусу, по своим возможностям, по факту будут находиться в ранге рыцаря. Поэтому вы будете себя ощущать немного одиноко, да, то, что эти люди не будут давать вам такого наполнения. Ну, вы и без них прекрасно себя будете ощущать императрицей. Давайте посмотрим, что гремит от 3 месяцев до 6. Работа гремит, очень много работаете, работа, которая принесет очень хорошие дивиденды, большие деньги, да. Будет очень много работы по 10 жезлов, но она принесет те результаты, которые вы будете хотеть, вы будете ощущать себя прям на подъеме, да, вы будете отстаивать свои интересы, вы будете ощущать себя в эмоциональном подъеме, то есть работа будет именно приносить вам вот эту наполненность эмоциональную, духовную. То есть после того, как вы сделаете определенную работу, либо делаете определенную работу, рассчитываете на какие-то дивиденды, да, которые придут в вашу жизнь, либо вы еще не начали ее делать, а эти дивиденды окупятся с лихвой. Да, будет непросто, будет много работы, будет много прям обязательств взвалено, будете отстаивать свои позиции и правильно отстаивайте свои позиции. Но вам почему-то это будет очень нравиться, вы прям будете себя очень ощущать, вас это будет очень хорошо ощущать, вас это будет вдохновлять.
Так, давайте уточним с помощью карт Гаити, что же гремит еще. Ваш кубок будет наполняться. Опять же страхи. В общем, через вот эту работу, будет очень много работы, сразу говорю. Третий вариант. Прям надо будет очень много попахать. Даже моментами вам будет казаться то, что у вас прям не хватит сил и так далее. Но вы справитесь вообще прекрасно. После того, когда выполните эту работу, в вашу жизнь придет наполненность. Опять же говорю, от 3 до 6 месяцев. Наполненность прям такая колоссальная, в вашу жизнь придет прям очень много финансов, вас очень сильно порадует те дивиденды, которые вы получите, и вы будете ощущать себя очень легко. Вы будете ощущать себя, у вас откроются новые пути, новые возможности. Вы сможете отстаивать свои интересы, достойно отстаивать, как императрица, не опускаясь до уровня тех, кто пытается вам помешать. И давайте посмотрим, что на пороге стоит от сегодня до 3 месяцев. На пороге стоит какая-то победа, в какой-то ситуации вы победите, отстоите свои интересы. Эта ситуация связана с каким-то мужчиной, король пентаклей, земной знак зодиака, козерог, телец, девы. Вы отстоите какие-то свои интересы, вы победите в какой-то ситуации, вы скинете иллюзии за эти 3 месяца. По отношению к этим мужчинам, у кого-то не один мужчина, а два идут в пространство. Возможно, один начальник, а другой кавалер, возможно, оба кавалеры. То есть вы одержите какую-то победу, вы уберете иллюзии по части этих мужчин, вы поймете, как вам действовать и что вам нужно делать. Давайте уточним еще по картам Гаити. Вы будете находиться в каких-то раздумьях. Да, то есть раздумья эти связаны с тем, то, что нужна была ли мне эта победа, надо было мне так поступать и так далее, а далась ли мне эта победа очень большой ценой или как бы можно было обойтись меньшими жертвами. В общем, вот эти моменты вы все будете обдумывать в ближайшее время, но вы победите. В вашей жизни есть человек, который влияет на вас, то есть, возможно, начальник или отец, то есть человек, который может влиять на ваше мнение, давайте скажем так, который может вами управлять, да, какой-то значимый человек, которого вы воспринимаете как императора. Либо с помощью императора вы сможете снять вот эти все иллюзии, иллюзорное представление о двух других мужчинах. И вы одержите победу. Дальше я вам все рассказал, да, то, что вас ждет от 3 до 6 и от 6 и дальше. Вы сможете снять маски с этих мужчин, давайте скажем так. То есть какой-то император, да, человек вам откроет глаза, уберет все иллюзии и снимет маски с этих мужчин, и потом вы будете обдумывать, а как вам двигаться дальше. И дальше вы примете решение, то, что вам нужно очень много работать, и это принесет очень большие дивиденды, вы будете очень хорошо себя ощущать, очень хорошо, вообще у вас все в итоге прекрасно будет. Поэтому можете вообще не переживать. В итоге вы остаетесь императрицей. Что лучше императрицы, не знаю. Давайте совет посмотрим от рун, да? Как вам вести себя в этот период времени? Все сковывающие обстоятельства, да, все застойные обстоятельства с помощью интуиции, да, все препятствия с помощью вашего внутреннего голоса, вы уже все ответы знаете и прекрасно знаете, как вам двигаться и кто есть кто. Давайте скажу так. Вообще не переживать по поводу обстоятельств, сковывающих каких-либо, да, которые сейчас могут давить на вас, или в будущем какие-то препятствия, которые на вашем пути будут попадаться, а двигаться с помощью интуиции, вы все прекрасно знаете. В вашу жизнь придет определенный поток
информации, вы получите определенный поток информации, определенный поток каких-то ресурсов, действий, какого-то внутреннего видения, то, что вы будете все делать правильно, все препятствия на вашем пути будут устранены. Вам совет наращивать силы, не растрачивать свои силы на ненужных людей, давайте скажу так, да, которые представляются королями кубков и королями пентаклей, а на самом деле являются рыцарями там, кубков, рыцарями пентаклями и рыцарями мечей. То есть ту статусность, которую они вам показывают, да, то поведение, которое они показывают, оно не есть правда, давайте скажу так. И совет вам наращивать силы, срывать маски. Интуиция вам вообще все прекрасно подскажет. Слушать свою интуицию, вам совет. Благодарю вас, троечки, благодарю всех, кто меня смотрел, благодарю за то, что вы есть. Пишите ваши комментарии, подписывайтесь на мой канал, буду очень рад помочь, пишите свои вопросы. До скорых встреч!